Афіцыйная прапаганда любіць хваліцца нізкім узроўнем беспрацоўя ў Беларусі. Логіку, аднак, псуюць усё новыя спосабы змагання з гэтак званымі дармаедамі, то бок з грамадзянамі, не занятымі ў эканоміцы. Гэтым разам з дапамогай істотна пацяжэлага камунальнага бізуна. Беларусы масава абмяркоўваюць новыя камунальныя рахункі за кастрычнік. У сацыяльных сетках людзі выкладаюць уласныя камунальныя разлікі. Лічбы ўражваюць 350, 500 і нават 700 рублёў. Новыя правілы ЖКГ зрабіліся адной з самых абмяркоўваных тэмаў восені. Масавы рост камунальных плацяжоў, адсутнасць зразумелых тлумачэнняў і няроўнасць у падыходзе ўзнялі пытанне, наколькі эфектыўным і справядлівым ёсць такі механізм стымулявання занятасці. Пра планы падвысіць камуналку для беспрацоўных улады заяўлялі яшчэ ў верасні. Аднак пад раздачу трапілі і тыя, хто працуе цалкам легальна. Раней павышаныя тарыфы прымяняліся толькі да долі ўладальніка-дармаеда ў агульным аб'ёме паслуг. З першага ж кастрычніка ўсё змянілася. Цяпер поўныя тарыфы прымяняюцца да ўсёй плошчы кватэраў, незанятых у эканоміцы і на ўвесь аб'ём паслуг. І цеплазабеспячэнне, і гарачую ваду, і падагрэў, і газ. Розніца ў аплаце можа сягаць 5 разоў. То бок нават калі ўладальнік здае жытло ў арэнду, наймальнік, хай ён нават тройчы заняты ў эканоміцы, таксама мусіць плаціць падвышаную камуналку. Прычым гэткі падзел улады абяцаюць працягнуць не толькі на камунальныя паслугі. На пачатку лістапада Лукашенка чарговы раз прыгразіў падаражэннем медычных паслуг беларусам, якія працуюць за мяжой, а лячыцца ездзяць на радзіму. Глядзіце, сумы на аплату ў рахунках за камунальныя паслугі павялічыліся, і трэба адзначыць, што павялічыліся, мне так падаецца, значна. Але ці ведаюць грамадзяне, ці ведаюць спажыўцы ўвогуле, як і на якой падставе фарміруюцца тыя самыя тарыфы на камунальныя паслугі? Вы знаете, у нас вообще тарифы формируются, это тайна за 7 печатями в Беларуси, потому что у нас есть доступ к законодательным актам, где вроде якобы прописаны формулы, по которым должны рассчитываться тарифы, проводиться индексация и так далее. То есть условно у нас там рассчитывается плановый расчетный тариф на следующий год, исходя из затрат прошлого года, которые индексируются на стоимость не электроэнергии, а топлива, да, там удорожание. Потом там рассчитывается электроэнергия, таким же образом она индексируется на что-то. А фонд заработной платы рассчитывается тоже, который индексируется с учетом инфляции и так далее. Но вот эти вот индексы и коэффициенты, которые применяются в этой формуле, они никому не известны. То есть они есть только условно во внутренних документах каждого ЖКХ в отдельности. И для того, чтобы проверить действительно экономическое обоснование вот сформированного тарифа, нужно проверять вот конкретно все документы, за сколько закупали там какое-то оборудование, сколько стоили проведение работ, в каком объеме эти работы сделали. Но проверить в реальности это абсолютно невозможно. Поэтому формирование тарифов – это вот тайна за 7 печатями, и, к сожалению, белорусы никак не могут на это повлиять, потому что нет доступа к этим документам, и никто, соответственно, не откроет им эти документы, потому что это не в интересах сотрудников ЖКХ, потому что они на этом зарабатывают в первую очередь, потому что в противном случае, если это все откроется, будет ясно, что никакого экономического обоснования в существующих тарифах нету. Але ж раней казалі, што Беларусь сацыяльная дзяржава, і гэта пра тое, што нават за год не можа гэтая камуналка расці больш чым на 5%, і казалі, што вось яно можа быць там танней, але не даражэй. А зараз, нібыта, яно расце ўжо у такой прагрэсіі, што нельга зразумець ужо не 5%, а ўсё больш. Што здарылася з нашай сацыяльнай дзяржавай? Ну, то, что в Беларуси социальное государство, это вообще полный миф, и его нужно постоянно развеивать для того, чтобы белорусы понимали и осознавали, что действительно является социальным государством. Это касается и медицины, которой невозможно, да, получить медицинские услуги бесплатно, особенно если это речь идет об узкоспециализированных каких-то врачах. То же самое касается тарифов на ЖКХ. Власти заявляют, что они должны быть не дороже 5
повышение не должно быть более чем 5% в год. Но в реальности, если мы даже возьмем стоимость электроэнергии за этот год, она выросла на 12%. При этом, когда строили белорусскую АЭС, нам обещали, что электроэнергия будет стоить для белорусов намного дешевле, аргументируя тем, что мы берем огромный кредит. И так касаемо абсолютно всего. То же самое мы можем говорить про расчет тарифов и чиновников, которые заявляют о том, что часть тарифов субсидируется для физических лиц и что государство доплачивает. Во-первых, нет такого понимания государства. То есть все, что доплачивается в виде субсидий, это выплачивается из государственного бюджета, который наполняется налогами белорусов. То, что власти сейчас повышают тарифы для так называемых тунеядцев, как они называют, да, незанятых в экономике людей, ну так незанятых в экономике людей у нас нету фактически, потому что любой человек, работает он или не работает, он идет в магазин, покупает любые товары, в которых уже заложен НДС. И таким образом он делает вклад в государственный бюджет в виде налогов, в виде НДС. Поэтому у нас нету людей, которые не заняты в экономике. И то, что власти говорят, что они субсидируют, это тоже полное вранье, потому что у нас достаточно справедливая система распределения этих тарифов. У нас физические лица платят якобы субсидированные тарифы, а при этом бизнес у нас платит по тройному тарифу, то есть экономически обоснованному. И фактически то, что платит бизнес, он должен перекрывать то, что субсидируется для физических лиц. И государство, либо белорусские чиновники, а уж тем более Лукашенко, не имеет к этому никакого отношения. Что касается социального государства, ну так и в любом социальном государстве, если мы возьмем европейское государство какое-нибудь, есть абсолютно различные программы, которые поддерживают людей при выплате электроэнергии, при предоставлении льгот. Ну и тут большой вопрос у нас формирование цен, потому что если мы говорим про социальное государство, то должно быть сделано все для людей. А для людей это значит создать открытый рынок, честный рынок с конкуренцией, где поставщики будут бороться за своего клиента, предоставляя различные акции, высокого качества услуги, более дешевые цены для того, чтобы бороться за своего клиента. Вот это было бы у нас социальное государство. То, о чем сейчас говорят чиновники, это абсолютный миф, и в Беларуси никогда не было этого социального государства, потому что у нас нет ни социальной поддержки, ни социальной медицины бесплатной, ни уж тем более справедливых тарифов для белорусов. Так, ну гэта заўсёды для мяне было смешна сацыяльная дзяржава, або дзяржава гэта ўжо апрыоры, маўляў, сацыяльнае фармаванне, сацыяльная структура. Добра, давайте яшчэ раз вернемся да электрастанцыі, атамнай электрастанцыі нашай. Я магу пагадзіцца яшчэ, што падаражэў газ, напрыклад, падаражэла цяпло, якое атрымліваюць ад спальвання газа, яны замежныя, расійскія. Але ж электрычнасць, яшчэ раз, у нас жа АЭС ёсць. І здавалася б, электрычнасць павінна быць амаль бясплатнай. Але ж гэтага не адбываецца. Ну вось чаму? Ну, тут сложно ответить, чему, потому что, я думаю, тут причина одна, что чиновники белорусские, да, существующий режим не заинтересованы в том, чтобы улучшить жизнь белорусов. Что строительство АЭС — это был очередной план по освоению российских денег и для того, чтобы там улучшить себе статистику по оказываемым там работам, по строительству и тогда по инвестициям. А фактически, то есть никто не собирался продавать белорусам дешевую электроэнергию. То есть изначально, когда планировали этот проект, реализацию этого проекта, планировали продавать эту электроэнергию на Запад, чтобы зарабатывать деньги. Если это не выходит, то есть сейчас, естественно, Запад отказывается покупать, то давайте мы будем зарабатывать, значит, на белорусах. Кроме того, насколько мне известно, да, на сегодняшний день АЭС не работает в полную меру, потому что некуда девать эту электроэнергию. Вместо того, чтобы
чтобы действительно предоставлять белорусам возможность иметь дешевую электроэнергию, власти просто-напросто не запускают АЭС, а сейчас думают о строительстве нового энергоблока. Хотя я абсолютно не против этого, учитывая технологические тенденции, да, и развитие вообще в мире искусственного интеллекта, который требует огромного количества энергии, и как раз-таки многие компании вкладываются и инвестируют в то, чтобы строить свои атомные станции, как Google, Amazon, Microsoft и так далее. То есть это, возможно, это очень актуально для Беларуси в будущем, но белорусы должны иметь экономический эффект от того, что делают власти, залазив в огромные кредиты, да, которые потом перекладываются на плечи белорусов в виде высоких налогов, да, для того, чтобы наполнять бюджет и потом в последующем погашать еще долговые обязательства. А вы раней сказалі, што вось лепш было б, калі б не было манаполіі на камунальныя паслугі ў дзяржавы, каб былі розныя партнеры і яны вось па-рознаму вялі барацьбу за сваіх кліентаў. Але гэта ж тады няма гэтай такой адказнасці. Калі гэта дзяржава, ты тэлефануеш у 115 і кажаш, жэст такі-то не зрабіў тое, расстраляць, ой, калі ласка, выправіць. А калі гэта нейкія прадпрымальнікі, якія аказваюць табе гэты сервіс, ну яны могуць не рабіць гэта ў той час, калі ты чакаеш, не рабіць гэта з тымі высілкамі, якіх мы чакаем ад камунальных службаў. Але ж увогуле чаму ўсё ж трэба, каб гэта рабіла не дзяржава, а розныя пастаўшчыкі гэтых услугаў? Все выглядит абсолютно наоборот, потому что когда мы имеем свободный рынок поставщиков электроэнергии, поставщиков водоснабжения, различных услуг, например, по вывозу мусора, по профессиональному управлению твоей недвижимостью, мы полагаемся на то, что вот есть жильцы. Это принцип товарищества собственников, да, который когда-то формировался в Беларуси, но власти это все запретили, потому что им это невыгодно. Есть люди, которых ты выбираешь, да, условно жильцы одного дома принимают решение, кто будет управлять их коммунальными разными услугами, да, и вот именно эта организация ответственная за то, кого они нанимают, каких поставщиков выбирают. Либо ты в индивидуальном порядке можешь выбирать поставщиков. И если эти поставщики не будут оказывать тебе услуги на соответствующем уровне, либо их вообще не будут оказывать, то ты просто-напросто имеешь право выбрать другого поставщика. И таким образом формируется честный рынок, конкурентный, где поставщики конкурируют с друг другом, оказывая более высокого качества услуги, предоставляя более привлекательные цены для своих покупателей, для своих клиентов, для того, чтобы сохранить этих клиентов. А когда у нас монополия, с одной стороны, монопольное государство, которое владеет всем, владеет инфраструктурой, является единственным поставщиком, оно может диктовать тарифы, любые индексы и может, в принципе, не оказывать эти услуги, потому что у белорусов другого выбора нет. Они не могут пойти и выбрать какой-то другой ЖЭС там, да, или ЖКХ. Они не могут организовать товарищество собственников, потому что это создает огромное количество проблем. В итоге товарищество просто взяли и запретили, да, в Беларуси. То есть белорусы не могут куда-то уйти и сказать, меня вот этот уровень ваших услуг не устраивает. Поэтому лучше, когда это свободный рынок, и вот это вот мнимое понимание, что частники не будут вам оказывать услуги, невозможно привлечь их к ответственности, это все полная ерунда, потому что весь мир работает совершенно по-другому, и есть огромное количество примеров. Вот в Австрии, где я живу, да, например, государство является монополистом по сетям, оно владеет инфраструктурой, что не позволяет поставщикам влиять на какую-то политику энергетическую внутри страны, но при этом за сети ты платишь условно там 12 евро за квартал, какие-то копейки, да, а основную сумму ты платишь поставщику, при этом ты можешь менять поставщика ежегодно. Выбрал одного поставщика, который в этом году предоставил скидку, в следующем году расторг договор, заключил договор с другим поставщиком. То бок дзяржаўнай манополии няма ўвогуле. Вообще никакой монополии именно в поставщиках. Там ты можешь выбирать, какую энергию тебе закупать. Это зеленая энергия или это газ. Там, это выбор твой, да? И ты можешь этот выбор при этом абсолютно постоянно менять.
Вот это свободный рынок, который обеспечивает высокое качество услуг и справедливые цены, в отличие Добра, от так, государственной монополии. а вось што нам рабіць? А вось ці разумеюць у аб'яднаным пераходным кабінеце, якія рэформы і як трэба будзе праводзіць? Ну, конечно, мы разумеем, и, конечно же, в первую очередь, ну, не в первую очередь, у нас уже, кстати, будет 9 декабря презентация стратегического видения экономического развития Беларуси, которая в том числе будет включать список реформ, которые необходимы для Беларуси. И реформы ЖКХ и свободный энергетический рынок – это первоочередные реформы, которые необходимы, которые позволят сэкономить деньги из государственного бюджета, потому что когда мы говорим сегодня про ЖКХ, это просто огромная коррупционная схема и организация, в которой работает огромное количество людей, которые фактически ничем не заняты, и зарплаты их ничем не обоснованы. Если все это перевести в частный формат, это будет намного дешевле для белорусов и намного выгоднее для государства. Ага, для грошы, яшчэ раз грошы. Дзе на ўсе рэформы возьмем грошы? Можа, тое, што збіралі, я не ведаю, і плацілі на капремонт прыводзіцца калі-небудзь, а? Слушайте, про капремонт можно забыть, потому что денег этих уже нету. И, в принципе, мне кажется, власти и поэтому так и сопротивляются товариществу собственников организаций, да, потому что встает сразу же вопрос об эффективности ЖКХ и вообще необходимости их существования. Но если их реформировать, то тогда встает вопрос, а где деньги на капремонт, которые люди выплачивали на протяжении 40, 50 лет там, или 20 лет. Фактически денег этих нет в бюджете вообще, от слова совсем. И тут надо, наверное, уже просто смириться с этим. Я не знаю, я не вижу пока варианта, как найти эти деньги, куда они были потрачены, кроме того, чтобы привлекать к ответственности тех людей, которые тратили их неэффективно, использовали неэффективно эти деньги. Но в целом нужно менять изначально систему, и вот эти сборы на капремонты, они должны работать все абсолютно по другому принципу. Это должны быть накопительные системы, и товарищества собственников, либо приватные частные организации должны грамотно ими управлять, чтобы деньги индексировались, они просто теряли свою стоимость, да, и абсолютно были неэффективными, например, по истечению 20 там, или 30 лет.